В Туве пропал вертолет Ми-8. На борту находились 12 человек. Оперативные службы сейчас ведут поиски воздушного судна. По некоторым данным, на борту вертолета находился один из руководителей авиакомпании «Тува-Авиа». Также в списках пассажиров коммерческий директор крупной строительной фирмы. Поиски осложняют плохие метеоусловия. Поиски будут продолжаться до окончания светового дня. В ближайшее время должен приземлиться вертолет Ми-8 Сибирского регионального центра МЧС России.